Костерок уже вовсю, так тепло, хорошо, кайфово возле него. Сейчас будем жарить сосиски, кстати, колбаски. И будет реклама, приготовьтесь. Сейчас, буквально через несколько секунд, будет наглая агрессивная реклама, не проплаченная. Короче, каждый раз, когда сажусь вечером монтировать видео, говорю, ну все, сегодня буду делать 5 минут максимум, такую небольшую серию. В итоге 15-13. И при том, что половина материала еще остается. Просто наснимал, все это остается. Обещанный снег не пошел. Ну как, он был раньше обещанный, потом передвинули прогнозы, и соответственно, сейчас тучки ходят, но снега нет. На улице... Сейчас посмотрим, сколько на улице. Погодная станция говорит, что 4,6 градуса. Она обещает снег в обед? Да, обещает. И тут можно посмотреть еще, как температура менялась, как ветер, направление ветра. Вот эта температура красная. Вот эта точка росы. В общем... Таяние снега продолжается, но 4 градуса, 4-5 градусов, только в низинах он будет таять. Наверху, чем выше высота, тем снег позже начинает таять. В любом случае будет такая не очень хорошая консистенция у снега. Но поедем кататься, посмотрим. И сегодня я все-таки планирую выкопать шурф и посмотреть, что внизу, потому что когда вчера запиливал снегоход, сантиметров 15-20 вот этот мокрый снег, а дальше идет сахар. Кристаллы уже снега не кристаллы, а такие кубики, которые осыпаются просто. И это очень лавиноопасно, потому как по вот этому сахару как раз и может съехать этот мокрый, водонасыщенный, тяжелый снег на крутых склонах. И я вчера не вставил в эпизод... Небольшой сюжет про лавину. Видел я лавину, между двух гор сошла такая достаточно большая полка, но это было далеко, когда мы стояли на перевале, было видно, что на соседних вершинах, ну там где-то километров 15-20, сошла большая лавина, прям снег содрало до камней, было видно камни. К сожалению, камера не смогла так близко это все снять, и получился технический брак. Красная ракета в сервисе. Ребята вчера сделали все, что могли, все проверили, все нормально. Сейчас поедем тестировать. Но причины так и нет. В общем, вопрос открытый, будет ехать или нет. На улице все тает, 4 градуса тепла, с крыши бежит, но и тут же валит снег. Посмотрите, гора вот наверху. Солнышко, и видно, как снег идет. Даже объектив залепляет. Но он такой мокрый идет, конечно. Опять забыл очки. Но сегодня будет снежок, поэтому, наверное, не так критично. Ладно. Погнали.
В общем, покатавшись сейчас, я понимаю, что проблема никуда не ушла. Она стала не так ярко выраженной, обороты немножко лишь падают, но это падение все равно есть, и это мне здорово как бы мешает ехать. Когда зажимаешь газ и нужно где-то выйти в подъем, уже под конец подъема начинают падать обороты, это прям сильно нервирует. Вчера сервис не смотрел воду в бензине. Они занимались электрикой, думали, что что-то в разъемах где-то. Но, похоже, не в разъемах, потому что все было проверено, продуто. Скорее всего, я думаю, что это вода в бензине. В общем, поиски неисправности продолжаются. Посмотрите, как снег пошел хлопьями. Видимо, туча подошла и начала разгружаться. Причем солнышко светит и снег такими хлопьями идет. Вот бы он не остановился, шел до утра. Время уже за обед и хочется горячей пищи. Игорь. Так что решили развести костер, пожарить сосиски. Отличная идея, кстати, была. Сосиски у него. Сейчас будем делать костерок. Костерок традиционно на таких перекладинах, чтобы не подсаживался вниз, не уходил. Буквально 10 минут напилить, подготовить. Сейчас будем зажигать. Вот так вот. Газовая горелка. Зачем спички? Просто нужно газовую горелку с пьезоэлементом взять и все. Мы сегодня остановились вот в таком замечательном лесу. В ручье внизу. Фотографируют. Или видео? Видео на видео. Аудио снимаешь, нет? Вообще-то заснимал. Самое главное аудио не забыть, то все в брак пойдет. В общем, лесок супер. Снег идет, сейчас, правда, поменьше стал, но был один момент стеной, хлопьями. Сейчас будем кушать. Уже, некоторые, кстати, уже кушают. Сначала будем есть твое, а потом каждый свое. Костерок уже вовсю, так тепло, хорошо, кайфово возле него. Сейчас будем жарить сосиски, кстати, колбаски. И будет реклама, приготовьтесь. Сейчас, буквально через несколько секунд, будет наглая агрессивная реклама, не проплаченная. Спонсор сегодняшних покатушек и сосисок — магазины «Провинция». Салгон. Наглая неоплаченная реклама. Да. Вот человек оттуда, поэтому у нас... провинцию в своем городе. Да. Вот возле меня Молокова 46, буду ходить туда. 57-го года, да, создаешь? И еще скиду заодно. И Dragonfly. И еще один спонсор. Магазин самородок в Приисковом на улице Центральной, на Центральной площади. Персики в Приисковом в горах.
консервированные. Еще кроме этого, что это, тунец, да? Тунец, буженина и сосиски из провинции. О, сегодня мы, по-моему, дальше уже никуда не поедем, ребят. Все. Домой бы доехать. Интересное ощущение, когда на улице плюсовая температура и валит снег. Ты едешь на снегоходе, весь облепленный в снегу, очки залепляет, едешь, протираешь, так как дворниками. И еще один отличный день в горах, шикарнейший обед, погода, снег, как в сказке падал. После такого хорошего обеда даже кататься было тяжеловато сначала, но потом ничего, вкатались. За окном идет снег. Завтра, я думаю, будет очень хороший день, но вы все увидите. Ставьте палец вверх, обязательно подписывайтесь, если вы еще до сих пор не подписаны. Интересно же, откатаю я 100 дней или нет, или снег растает, или красная ракета не починится, или у меня не хватит сил. Интересно. Ну а я прощаюсь с вами до завтра. Всем пока. И еще один важный момент, который сегодня, именно в этот день, я бы хотел сказать в эпизоде. Сегодня у нашего старинного друга, очень хорошего давнего друга, день рождения. К сожалению, он не с нами по ряду причин. И мы бы вот нашим дружным коллективом хотели поздравить его с днем рождения. Максим, с днем рождения!